Так, это третий камин, да, второй, третий, у нас их три на этом объекте. Это самый центральный камин, он самый длинный на этом объекте, 1,5 метра. У него также есть термобокс, также есть вытяжной зонд, в который планировалось удалять все тепло и весь запах. И третий камин. Я каждый камин назвал третьим, чтобы было понятно, что их всего три. И вот третий камин, который мы зажгли, он самый маленький, самый малыш, потому что он находится в самом маленьком помещении. У него также предусмотрен вытяжной зонд, что даст возможность здесь находиться в комфортных условиях, без духоты, без тепла и без запаха.